Вы тоже используете бердуал при любом кашле? Это ошибка. Бердуал является бронхолитиком. Он снимает удушье при обструкции, но не лечит простуду. Действует быстро, работает не дольше 6 часов, как скорая помощь при бронхоспазме и может вызывать побочные эффекты – тахикардию, панику, сухость во рту. Если применяете чаще 2 раз в год, обязательно обратитесь к пульмонологу. Настоящие показания для назначения бердуала – астма, хобл. Не маскируйте проблему, ищите причину кашля.